3 решения, которые выглядят привлекательно только на изображении. Кухонный остров в небольшой кухне. На картинке красиво, но в реальности он крадет много пространства и затрудняет движение. Ванная на подиуме. Выглядит эффектно, но в использовании неудобно и травмоопасно. Гораздо практичнее ванна с аккуратной отделкой. Стеклянные двери в спальню. Такой прием лишает приватности и уюта. Альтернатива – матовое стекло или стильные раздвижные панели. А если вы хотите довериться профессионалам, обращайтесь к нам в Альтаир Нео за бесплатной консультацией.